Всем добрый вечер, всем гостям моего канала и друзьям, и всех, кто смотрит мои видео. Уже вечереет, а нам не спится, не сидится, не лежится. Хочу вам показать, что делает мой муж. Вот, в нашем новом доме решили сэкономить. Листали, повертели в мобильном интернете и нашли где-то что-то, подсмотрели. Как ты искал? Расскажи. Делаем сами камин. Как искал? Открыл в интернете пару каналов. Примерно наглядно посмотрел, что там как. Что-то свое добавил. Камушки вот купил, такие кирпичики рваные типа. Вот отлаживаю низ сначала. Потом перекроется такой мраморной плитой. Вот так где-то будет. Будет выступ, ступенечка такая. Потом отложатся здесь боковушки такие. Тоже пройдут. Так, вплотную. Там будут кирпичики ложиться. К сожалению, я монтировать не умею. Потом отдельное видео сниму. Короб такой, да, красивый. короб, полочки. Да, здесь будет полочка для дров, дровник такой. Ну, тут может еще каких-то пару полок придумаем что-то. Потом здесь мраморная такая будет. Типа брусок окантовочный. И дальше пойдет короб. Сколько денег сэкономим? 800 УЕ. Только так. Слышали, ребята? Глаза боятся. А руки делают. Вот так. Заходите к нам на канал. Я вам скажу, моего мужа золотые руки. Вот тут на него. Просто он не хочет снимать видео. Он очень много чего сам делает. Ну, может, еще что-нибудь поснимаем и покажем. Все. Потом покажем, конечно, это в конце. Процесс. Ну, еще чуть-чуть дальше там будем снимать. Смотрите наши видео. Может, кому-то интересно. Вот. Топку мы купили. Вы бы видели, как мы ее сюда тащили. Я не видела, но муж рассказывал. На 200 килограмм. Расскажи по-быстрому, как ты ее тащил. Топка чугунная, 200 килограмм. На крыльцо подали трактором, и дальше вручную четвером еле. Сейчас покажу наш трактор. Вот, решили еще показать вам, как муж это делает. Я не печник, я только учусь. Глядите, может, и печником станет у нас. Ну, что-то получается. Всегда много Еще желаний. на надо. улице, на крыльце буду барбекю делать. Да, мы уже придумали немножко. И тоже заснимем. Вот так это делается. Надо аккуратненько, чтобы не вымазать Кирпичик. кирпичик. Так, ну хитрый. Самый умный. Кирпичик такой известковый, он не гладкий, его не отмоешь, поэтому надо пытаться ложить очень аккуратно. Ложу я без квадратного этого. Квадрата, вернее, иногда ложит под шов вот так. Я решил уже так, например. Так, может, интереснее получится. Потом его вот так здесь. Сколько у нас фантазий было, пока мы решили, какой делать. Вы бы видели нас. И углом, и на косую, и топка каминная, угловое стекло продаются. Но решили попроще. Это у нас будет кухня. Кухня, гостиная такая маленькая. И с выходом сразу на крыльцо, где мы будем очень часто отдыхать на старости лет. Точно. Сейчас, пока муж делает, пойду покажу наш трактор, каким мы цепляли вот эту топку. Вот наш трактор. У него такие есть ковш насадка и есть такие, я не знаю, как правильно называются, вилы. Вот эти вилы. Мы очень много на тракторе делали разные работы. Вот я так показываю. Ой, пальчиком закрыла. Вот смотрите. Есть такие тросы или лента такая тросовая, которые мы цепляли под низ
камин. Он на таком поддоне деревянном маленьком стоял. И, правда, немножко картошку там мне потоптали трактором. Ну ничего, пару кустиков пожертвовали ради дела. Очень много облегчает труд, когда есть техника. Если вы строите дом, и вы имеете права на водителя, на тракториста, у вас есть категория есть, купите трактор, вы сэкономите пару тысяч долларов, и будет у вас еще техника долго вам служить. Даже не пару, а несколько десяток тысяч долларов сэкономите. Трактор и прицеп. Вы еще на нем можете зарабатывать деньги. Себе все строить, делать. Вы даже не представляете, сколько мы трактором здесь сделали. Во-первых, не вырвали руки. Во-вторых, время сэкономилось, сколько быстро все. Ну, маленькая смекалка. Муж не хотел сниматься в видео, да и мне времени не было. Можно было поснимать и показать, как мы это все делаем. Ну, сейчас пройдемте, посмотрим, что муж дальше делает. Тут наша крылечко, вот я вам показывала с кухни. Вот, уже положил еще один кирпичик. Так, супер уровень. Владимир Николаевич, мой золотые ручки, трудится, старается. Все в семью, в дом. Учитесь, берите пример. Особенно молодежь. Каждый уголочек, надо все аккуратненько. Это же строится на долгие годы. Не знаю, на сколько лет это будет. Еще после нас детям, внукам останется. Должно быть служить верой и правдой, как говорится. Сейчас болгарочка отпилит лишнее. Я отключусь, будет очень шумно. Вот стоит поддон от камина, на котором тащили это все. Ну, наверное, сейчас он положит вот это все. И на сегодня, наверное, не будешь делать больше или будешь? Уже надо будет заказывать эту. Плиту. Ну, плиту эту, да, заказывать, чтобы перекрыть. У нас у детей они сделали плиту такую. Как она правильно, плита-то называется? Из чего она? Мраморная. Может, без искусственного камня. Можно мраморную, а может... Мраморная. А может, вообще керамогранитом обложен. Такое не пожалейте потратиться, будете в шоколаде. Будет не царапаться, не портиться и вытираться. Один раз выкинуть деньги, можно сказать, не выкинуть, а потратить нормально, правильно, с пользой, чем потом выкидывать, постоянно делать, что-то переделывать. Делайте медленно и правильно. Ой, пардон, закрыла камеру. Тише едешь, дальше будешь, и сэкономишь больше денег. Когда хватаешься за 100 дел, портишь еще больше, и получается ни там, ни сям. Вот такие дела. Ну, наверное, я прервусь. Слишком длинное видео получилось. Так что ставьте лайки, подписывайтесь к нам. И жду к себе в гости на канал. Пока-пока.